І у нас день народження Богданчика. І ми йдемо святкувати день народження В старовинному замці. На німецькій мові це шльоз. Зараз там буде карнавал. Да. Ганя вже в масці. І накрашена. І накрашене. Ага. І Ордан уже. Ага. Йдемо. Вот, вон карнавал. Доженемо їх. Спізнилися на дві хвилини. Ну, вже техніка працює. Убирають одразу всі вулиці. Так що їдемо в наступне місто Ротвайль. Клоуни розходяться. Будем надеяться, что мы туда успеем. А вот начнется, Не опоздаем. Опоздаешь. Мы зашли на дитячий майданчик. Что? Зашли на дитячий майданчик трошки Ану, ані. Дай поправлю маску, а то вона що там тебе ні посередине носика. Давай, Анічка, не треба, а то простудишся. Одівай шапочку. Так, мамуля наша відпочиває. Зараз поїдемо ми в наступне місто. Але подивилися по часу, що зараз до Ротвейля ми вже не встигаємо. Там, де ми минулий рік були на фестивалі, він другий не починається. 40 хвилин туди їхати. І потім поки знайдемо де припаркуватися і закінчиться фестиваль, так як тут 15 хвилин і вже ми не встигли. Так. Ну, сонячний, сонячний денечок ловимо. Давай, давай, що там? Хмари? давай. Скажи, два роки тебе, да? Два роки, ура! А вечером задуем о свечки, поим вот торт. Что там, наш паук тоже застрял. Ох, молодец, вот это да. О, ой, який мост. Вот так. Прогиб. я катаюсь не катает. А маску. Давай маску. Смотрите. Дать тебе руку. Сейчас Аня носом зареете. Не, не зарелась. А, Ух ты, Аня, ничего себе. Мама, я давай, давай, да поможем. Давай. Ой. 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 Мы били автомату солодкой ваты. Аня заказала вату, или пусть потребну там. Ой, тетя рассказываю, что потребно сделать. Ой, там. Да, там. Крутится. Сейчас Что да, да. там? Что там? Да, вот На, Лена, держи Смотри <музык> 5 евро кошты. Как мы сейчас Папа! Поднимем. Скоро будет. А будет... <гул> <гул> Ух ты! Нет, это сделали, а потом будут сердечко <гул> делать. Папа! Да, Папа. да, я вот бачу. Сейчас под. Двести туда смотри. Спад... Добавляется еще ватер <реклама> Да, вот такие аттракцион Добавляют синий колер, дивись. Бать была белая, а сейчас синий Значит Сейчас будешь есть Квиточка будет, напевно. Смотри, смотри туда, Богдан. Сейчас откроем, когда будет готово. Так, желтый колер. Ого, какие здорово. квитка уже. Да, я уже бачу, как вы из магазина выходили. О, вот она. Подожди, подожди. Сейчас. Аня будет доставать такие. Нет, Богдан, я выиграла. Подожди. Аккуратно, чтобы... О! Смотри. Давай сюда. Смотрите. Вау. Вот это красота. Он не знает, что его можно есть. Иордан, бери кушай. Купай. Аня, по кусочку. Не ну все, пошли Мы в Балингине. <соспорядок> вот Аня, посмотри, боже, боже. Сегодня будут срезать елку, а так в течение месяца они срезают, по чуть-чуть срезают -чуть каждую веточку и остается верхушка. А потом сегодня срезают полностью. Ты куда залез? На дядю ты? Ты такого же размера как дядя, только смотри не упади. Что-то? Страшний дядь. Так, ідемо. Хлопці приїхали, крутять якісь дощечки до цього дерева, до цієї ялинки, що від неї залишилося. Мабуть, щось буде скоро. Ось так він лізе по дереву. В нього такі шипи, він їх заганяє в дерево. На ногу одіті. От, раз. І йде. А зверху себе підтримує. Ну, зараз, посмотрим, что будет дальше. Так, он как-то не уверенно трошки, идет, конечно. С когтями было б краще. Но дерево он уже расшатал. Так, ведьмы собрались, все собрались. Так, ждем. Все стоят в ожидании, да? Гердан, Богдан, ждем, как дядя залізе наверх? Да, да, чекаем. Давай, дядя. У нас свято приближается и приближается. Снимают все флаги и зараз будут чекаем. Народу все больше и танцы уже начинаются. Оп. <laughs> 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 that was new I by Maybe so. <laughs> Беремо цю штучку, прижали, придавили. Тут потрібно знати, де підпиляти Оп, однією рукою! Ура! Аня, ну что, ура! Богдан, вы видели, как он его спилял? Да. Богдан, ты видел? Да, дивись. Опа. Да, дивись, сейчас на него. Опа, и на кусочки, и на кусочки сейчас. Зараз це дерево нам. І ми собі на пам'ять візьмемо один кружочок від цього дерева. Аня, стой! Рано ще нам розкажуть, коли можна, тоді підемо посараємо. Там все разбирают и Вот, вот, давай, Аня. Аня, иди вон к тому. Молодец. Зачем нам это? Так, трофей Иордана, он сам взял прямо с кучи из под соруба, потому что что-то нам не несут. Молодец, Иордан. М -м -м -м. Да, елки-палки, что ж такое за невезуха? Да <с tra> я его не показала, потому что ты я... Анечка трусиха. Взял самый крупный, да? Молодец, Иордан. Пол дерева, да? Теперь пришла Аня с йорданом. Попробуют взять кружечек. Стоят, чекают, когда закинчат дядя пыляты и возьмут такие. Аня уже не боится. Чекаем. Так, Аня пішла, пішла. Ну, побачим, чем спи, вона взяти чи ні. Бачу, что Аня взяла. Молодец. Наконец-то, Аня. Бачу, чтобы ты не пошла, ты не успели забрать. Молодец. Ох, пошла жара! Все, все веточки собираем и свято кинча заканчивается. А то ми їдемо за ту дальню гору, підіймаємось на таку саму високу і живемо там на тій горі кілометр висотою. Ось такі свята в Німеччині на день народження нашого Богданчика. А за сьогодні ще тортик, шампанське, дитяче і доросле, а далі прийдуть до нас. Маленькие детолки поздравлять его, принесут подарочки все.